Утро вони вже п'яні, а я ні. Ну що за фігня. Коротше, ми на Гавайях. Приїхали ми сюди. Не просто. Хочу розвідати берег. Я знаю, там є пляжик ниже. А острова оцього не було. Ребята, оце був берег сплошний. Зараз ставлю ставку, фотографію, як було тут в 1941 году. Ну, во время війни. Хоп. Вот тут такая хрень. Короче, там был мост. Сейчас туда тоже сходим, поищем следы на берегу. Я думаю, они, может быть, еще осталось. У этого канала не было. Как он образовался, я даже не понимаю. Потому что его не рыбный земснаряд. Вот тут тут мелко. В общем, сейчас або заплывем. Ну, сейчас я подавлюсь там пляжи. И тогда решим, чи заплыть, чи что. Что делать, короче. В общем, Що-то типу пляж, отакого. От може плигали, може купались, ну вроді як глибоко. Я дивлюсь напротив, що типу, то типа пляжик чи щось таке, якесь суження там, панеряємо і там. Там взагалі по берегу багато плигали. Ну, Подивимось, тут все одно на Гавайї погрівемо, зараз ще піду далі туди. Сюди, блін, далеко йти. Далеко пилять. Может, где-то машину можно с той стороны загнать. И потом вылазить херово будет. Короче. О, там он все это зона отдыха. Столик Е. Ага, и тут у меня какие-то тусня. Что тут происходит, интересно. Турник. Что за клапище? Ну блин, вытоптана Точно пьет не пиво, хотя иногда балует. Что это может быть? Ну, турник понятно Базару нема Бру брусья да блин Кто там вообще да без дерева Порабы в себе тренажерный зал И тут -туда, -туда, туда качает бицуху Надо текать А то сейчас мне трендюлей дадут явно вин по накачанию меня будут. А то я что-то после зимы вообще -то... Ленивый, жиркой. Короче, трендю иду, а камера уже глюканула. Мне явно надо менять телефон, что сильно вообще мне задолбал. Короче, что я трендел? Что тут пляжик, да? Якобы, а может и не пляжик. Но... Просто Мог бути в советський час, бачите, такий вигин, берег зменені, пишики отак вот растуть. Тут мог бути пляж раньше. И могли люди купаться, тому що плеса прикольная. Тут видно явно отдыхали багато. І от такі нам. Вон бачите, там такі купаються люди. Коротше говоря, ми зараз Гавайи узнаємо на Ізнанку. І там щось до -то того берега, якісь -то ще дела. Идем далі. Марики, конечно, погрызают, но я бы сказал, бы не сильно. Но я еще в зеленку не заходил. Я думаю, там за мной нормальную слежку устроят, конкретно. Правый берег крутый. И везде можно плыгать и ломать шли. В общем, сейчас будем бродить, бродить. Пока что-то не набродим. Да не, комарики такие. Не знаю, если камера не глюканет, она задолбала, что телефон вообще именно... Я на пенсию хочу, а телефон все больше хочу. А, так тут пляжи, Блин, сколько я не знаю. Я тут не буду ни разу, елки, мата. И тут-то пляжик. Вутики. Кому надо вутики? Сейчас я наловлю в мешок. Вутики. Вот пляжик и там он плыгает. ⁇ -мо, -мо ⁇ Блин, а гриб ты что ты бабай? Я в смысле назад, если догаваю. Вот это я, блин, попал. Ну ладно. Много тут а мелкий берег. Видать, мелко, мелко, мелко. А дальше глубоко. Спод той берег. И вот там плыгали. И там он плыгали. От ⁇ -мо, -мо. ⁇ так, сейчас ще пройдусь. Если что найду, включусь. такая. Нормально. Не скажу, что мало шмурди. Шмурди много. Это я банки консервные уже не брал. Бо их ложить бы некуда было. Что-то они мне уже начали кумарить. Далее. Вот так по рыбалке. По железякам. По игрушкам. <свят> по лупыздрикам всяким. Богато там по поотпадало. Потом какая-то магнитная фигня. Я не знаю для чего это сделанная. В общем ножик от ножек. Тьфу, ручка от ножек. Ручка прикольная, ну, блин, не знаю. Зажигалочка в чермать пойдет прикольная такая. Силуминова. Телефончик, айфончик. Чуть-чуть помою. Я не знаю, блин, уже находы в iPhone 14 Pro. 500 гривен за него получил. А тут айфон и сразу с этим, типа, и, и, и денежку Короче, 500 гривен я еще не находил. Ну, приятно, приятно. В общем, будем сейчас далее перемываться, очищаться. И дивиться, что мы нашли. Важение, зваження будет. Это радует нас, что мы каждый день что-то важим. В общем, вот такой, такой коп. Я не знаю, сколько времени я сейчас гляну. 4, 2 Два часа. Ну, короче, недолго я сегодня. Ну, я и не собираюсь. Просто там народу это просто-просто-просто-просто очень-очень-очень просто, просто, просто много. И потому я, как говорится, ретировал. Пусть вот катамаранчики меня просто что-то начали напрягать, над головой летать. Я что-то хрену, все бухие. Сейчас их укосшибут нафиг там и перевернут то ведро. Малышня там этих кормушек им давай. Короче, блин. Так итоги сегодняшних по, по капушек. Сегодня был на Гавайях, назовем, но я бы сказал близ Гавайев, потому что по факту на Гавайях я почти не копался. Вот тут вот чуть-чуть. Тут народу это просто, блин, вообще. Шоу в Китае нахрен на Пасху, короче. Я не знаю, да хрени еще вот тут все кишит. Только там ранчики по головам пыряют, уси трошечки не трезвые. В общем, я їхав я спеціально на цей пляжик, На, наверное, оцей, или на оцей, вот тут и, Короче, Я в прошлый раз про нього ще розпитував. Я ще в тому році про нього знав, але так на ньому не побував. Іменно він и и всех, короче, вот тут, Де я десь? Аж отсюда почав. <coughs> вот тут є пляжик. Або, наверное, даже отсюда, вот здесь, вот тут, вот пляжик. Тут нифига, ну тут мелко і муляка везде, коротше. І, походу не сильно популярна, Хоча люди там купались. Потім, напротив, круча. Тут була така, видно, що проплигали багато. И кто с 50 копеечных монет накидал? Просто жменями, блин, я, я задолбался. Что они монета 50 копеек, 50 копеек, 50 копеек, короче, все. И, и, латунь, и латунни, и они сейчас же напополам половина звенять, половина чернина отдают, внутри черни, покрытие просто чем-то и все. В общем, полазав тут, потом поплыв, здесь еще один был пляжик. Поплыв сюда. Ну, короче, тут він стрельнул непогано. Можна сказать, всі находки хороші оттудова. Я його конкретно так уже именно выбрил хорошо. Ну, просто туда никто ни ні разу не попадал. Потом, напротив, тут тоже есть пляжик. Поплыв туда. І, ну, как пляжик, там, типа сход, так и. И от него, вот тут по руслу, там де именно вот этот целяковый, не де пісок. Тут справа песок песком засипана и мелко. А тут поглубже, и такие камушки, ракушки, ну, чуть-чуть он древней. не так быстро замуливаются. Хотя там не ни, ни, царизма, ни фига я там не, не, не достал, не нашел. В общем, доплыв сюда, десь. Потом понял, что сюда смысла во-первых, заросло. Почти все вот это заросло. Вот тут вот тарзанку повесили, пацаны. Тарзанку на время повесили, бо там бревно, до якого они повесили, сухое, и оно гнется, як я не знаю. И скоро оно нафиг кому-то по голове там в маже хорошо. А тарзанка хорошая. В общем, сигают тут, у тут у тут народу, катамараны. В общем, я чуть-чуть полазил, понял, что нефиг там делать, бо я буду мешаться, они будут мешаться, прыгать на голову буду и вылез я, короче, и все, и погнал. Ну и правильно сделал, в принципе, надо чуть-чуть узяв -чуть и, и хватит. В общем, вот тут такие по капушке. Так, по итогу. Блин, телефон правда забыл. Ладно, сейчас. Ну, конечно же, <кхе> бумажка. Я ее отмыл. Прям реально, отмывал деньги. <laughs> Я отмываю деньги. <laughs> там в этом воде, вот эти, там всякие, как пиявки, такие черные, они отмылись отлично. Ну, нормальная купюра, рассчитывается, там все. В общем, грузочки, шмузочки, рыбалки. Богато рыбалки, богато всякой фигни детской. Игрушек там, там хлама, ой, как бы вы знали, сколько люди накидали, все в речке, там этих пакетов, на каждой коряге, коряг нема, они просто этими пакетами всякими, блин, завишанными. Короче, дуже-дуже засрали люди, конечно. Речка. Потом украинская, короче, монета. 4 советика. Ну так, скромненько, но нормально. Далее, не знаю, такая какой-то материал сплав. Ну, не свинец, не гнется нифига. Такое что-то непонятно. Ну, современное, скажите. Так, завчера я забыл, что я-то нашел прясло. Я потом уже по видео начал дивиться. Я же видос, блин, вчера. что я его выпустил сегодня, хлопцы? Вчера зебрал, все склыпал, все мучался, час, короче, там выбирал все склеивать. Бах, и свет вырубили. Ёб, я там матерился, короче, и оно херится, короче. Весь ролик, как бы, все надо по новой. В общем, и я понял, что надо на... потом утром сегодня зебрал его и выпустил. В общем, со вчера вообще прясло, ребята, в свинце Вон оно было. Я просто на монтаже уже вспомнил, что я на ходу прясла, со свинца кучи вытянул. Вот, это Так, сегодня вот такая бежуха у нас. Вот так вот крестики. Сережечки. Колечки. Бижуха. Далее. Срибло. Колечко. Срибло. Крестик. Самый маленький крестик, что я находил, Это именно срибло. Нема этого, походу. До чего крепился, но срибло. Потом вот такая вот непогана ладанка. Такая именно толстенькая, тяжеленькая, тоже срибная. Ну, проб нема, потому что походу, не знаю. Но ну, срибла, сто процентов. И крестик срибный такой. В окислах, ну, как бы, не захотел я его дочищаться. Так, и на жирок, конечно же, проба есть. Вот, Единственная проблема, блин, камней до хрени еще надо будет все выколупывать. Ну все равно. Так, важно. А, нет, не, стоп, стоп, сейчас. Хвильку, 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 На батарее лежит наш iPhone. Я не знаю, что за iPhone. Я не знаю, где тут. Ну в принципе мухана, да. Я вот сейчас задавился, ребята. Он начал сдуваться походу. Он отходит или экран, или защитное стекло. Так що по-любому на запчасті. Отакий такий айфончик, як, який відомо, ну в смысле, який він є, я, я не знаю взагалі нічого про айфони. Один вже віддали на запчасті. Це следующее. Щось, якщо дадуть, то і то, як кажуть, хороше. А не дадуть, і то нормально. Так, по iPhone. Все, тепер вважимо. Важимо, вживаємо, вживаем, вжимо. А ну мені цікаво, скільки? 0,4. Ну і то хоч що то. Колечко 1,9. Ладанка 4. Крастик 4,8. И по у нас итоги. Ой, вот так вот. 1,2. 11 2 ёпь. Ну, короче, лом. Лом. Хотя вот уже оставлю. остальное в лом пида. Так. Вот такая сережечка, рыженькая. Ух ты, елки-палки. Блин, ну не буду, конечно, 3 грамма. Ну, 2,5 гарантии, а то и больше, блин. Камушки мелкие, блин. Такая сережка, пожалуйста. Блин. Я пив, пив вчерашнее кольца, нахрен. Такая широкенькая и не сильно бедная. В общем, класс. Как бы парочка, да. Ух ты, вот, вот, потеряла вы сережки. Ну, не жлобиться, что вы там с той сережки? Возьмите и Выкинул и вторую туда же, а людям радость. Так, теперь рубрика. Рубрика продолжится. По людям, яких я зустрів. В Полтаві. Короче, дивіться, оце номер. Записуйте 099 961 2157. Саша. Він займається автострахуванням, Я з ним зустрівся. Ну, чисто не случайно, ну, його рекомендували вже тоді люди. Це два 2-3 роки назад. І. В чом його фішка? Він приїжджає до вас от в Полтаві, в самой. Він сам приїжджає до вас, де б ви там не стояли, де б ви не були, він видогаوارює, ось він приїжджає. Ви можете вислати фотографії, документи, він все заповнить і сразу привізе вже готові. У нього недорого, плюс ще доставка. І він сам по собі людина, блін, я вам чесно скажу, така іменно приємна на спілкування. От сколько не это, він всегда нагадує, коли у вас закінчується та страховка. Він Полный вас, блин, вин полный де вам документы себе давал. Вот я с Балаклией там рассказывал про всякую. И винцы помни все. Я хренею, Блин. Ну, короче говоря. В общем, на мою машину страховка с нулевой франшизой обошлась. Вот, 1232 гривни. Полтора литра движок вин недорого делает, потому как бы я и рекомендую, это то там какая-то страховая фирма, просто гарно, люди, на кому треба страховку в Полтаве, звоните, с ним балакаете, и он привиде, вам ее прям привезет чуть ли не на дом. Вот в чем его фишка, особенность. Не надо бегать за какой-то там машиной. Мне сначала сказали, так, вот там машина стоит, Аранта, и, типа автострахования, я, я хожу и шукаю эту машину, как дурак по всей Полтаве, нифига, а страховку надо делать. Ну, короче говоря, и в итоге вышел на всю людину, и как бы с ней, и, и все. И уже трет, третья, по-моему, страховка от него, и нормально. В общем, все, вот такие итоги, вот такие покапушки прикольные, неожиданно, ну, очень приятно. Очень, я так не ожидал, вот сюда Все, всем до зустрічі под водой. В общем. На цій неделі важні дела. мені надо порішати. В общем, може я уже буду не під водою після цих діл. Ну, подивимося. Все, не буду загадувати і не буду вам нічого казати. Все, Всім до зустрічі.